Мінські домовленості не працюють на Донбасі. Продовжують точитися масштабні бойові дії. Як покласти край кровопролиттю? Про це ми поговоримо з військовим експертом Костянтином Машовцем. Пане Костянтине, доброго ранку, Я вас вітає нашій студії. Добре. Як ви вважаєте, скільки ще на сході нашої країни протримається те хитке перемир'я, так зване, хоча його вже мало хто виконує з протилежної сторони, і чи досягне воно своїх цілей? І хотілося б зрозуміти, які ці насправді цілі. Ну, во-первых, я бы не называл это в полном смысле слова перемирием. Почему? Потому что боевые действия продолжаются, стрельба продолжается. Мы сейчас снижение интенсивности. Да, можем говорить о снижении какой-то интенсивности боевых действий. Вот. Ну, сколько оно продлится, я точно вряд ли скажу вам, именно точно каким-то сроком, цифрам назову. Вот. Скорее всего, можно определять это так, как пока стороны, пока это снижение интенсивности боевых действий будут удовлетворять обе стороны. То есть пока они свои цели не выполнят, не достигнут своих задач, это перемирие будет сохраняться. Чуть Насколько задач. возможно сделать это перемирие, так называемое, первым шагом в процессе общего мирного регулирования? Можно только со временем определить. Если это отрывается в той форме, в которой есть, если оно так есть сейчас, это означает, что какие-то цели преследуются, какие це цели, кроме очевидных? Ну, понятно, что э, используется это перемирие обеими сторонами э, сразу в нескольких э, отношениях. В военном отношении происходит наращивание боеспособности формирования как боевиков, э, незаконных лжевых формирований, так и украинские войска в зоне то восстанавливают боеспособность, наращивают вот, в числе подразделений. Это в военном отношении совершенствуются позиции их, вот, происходит там ротация, докомплектование, то есть разные вещи в военном отношении. Ну и в политическом отношении тоже какие-то цели обе стороны преследуют. Используют это перемирие. Вот, проходят какие-то информационные акции, угу. вот, обе стороны пытаются Виставлю себе в найближчому світі. Есть... А от під час того перемир'я, які зараз є, якщо Україна зрештою реалізує якраз виведення великокаліберної зброї за межі буферної зони, ви розумієте, а... чи не означає це, що якраз цю територію з радістю великою займуть бойовики ДНР і ЛНР? Ну, розумієте, для того, щоб зайняти -то територію, особливо, її нужны определені сили і средства. в военном отношении прежде всего. Да, вывод тяжелого вооружения, артиллерии, бронетехники, он, конечно, усложнит решение этой задачи украинским силам. Вот. Но я бы говорил в этом контексте только о том, об обоюдном выводе, а не об одностороннем, понимаете. Односторонний вывод, естественно, будет не на руку украинской стороне, потому что сразу, сразу осложнит. Выполнение этой задачи. Вот то есть выводить эту технику можно только при условии, что и террористы отведут. Своєю тяжолою угу. вооруження на установлено дістанці у нас є ще одна велика проблема. Нині точаться активні запеклі бої за якраз за аеропорт Донецька. Наскільки цей об'єкт залишається цікавим стратегічно? Ну, е, в нашій студії експерти говорили про те, що бойовики його можуть використовувати для власної авіації. Але якщо це буде авіація Росії, це ж буде ну, дуже очевидно і проховати такий факт буде вже неможливо. Ну, я же неоднократно рассказывал, у, у террористов действует целая схема так называемого информационного прикрытия, появления тех или иных систем вооружения у них. Э, то есть это мы видели, как танки у них появились, вот, э, артиллерия, э, в том числе реактивные системы залпового огня. То есть предварительно они проводили какие-то э, такие информационно-силовые акции, которые, ну, цель которых была э, э, создать прецедент. Ну, то есть э, э, замотивировать, залегендировать появление этих э, систем вооружения. Вот. У террористов то есть когда танки были они изображали атаки на танкоремонтную базу но угу. они захватили украинских войск вот мы знаем что они несколько летательных аппаратов в том числе штурмовой авиации э, украинской они сбили вот в каком состоянии ну естественно что они эти сбитые самолеты не, не боеспособны вот это обломки по сути вот но залегендировать в информационной сфере они вполне могут утверждать что якобы восстановили их а ну. забрал того, еще Значит, да, да из-за обломков и запчастей, да, ну, понимаете, тут можно все что угодно, информационная среда такой эластичный э, вопрос, где они могут мотивировать и легендировать как угодно, вот, ну, это что касается вопроса использования, Но я сильно сомневаюсь, что после тех боев, которые там проходили, вот, э, использование авиации с этого объекта возможно. Тем более мы знаем пример, когда Луганский э, аэродром, аэропорт украинские войска оставляли, они привели его в негодность. Uh -huh. вот, ничто не, думаю, вряд ли помешает нашим войскам точно так же поступить с Донецким. Так можно это просто размена это? Вот, дело в том, что тут есть еще одно понимаете, значение этого аэропорта. Этот объект, э, по сути, своеобразный плацдарм такой, вклинивающийся в Донецк, понимаете, ага. а с него можно очень удобно, в случае это самое, наступать и организовать освобождение Донецка. То есть противостоящая сторона, э, командование этих террористов, боевиков, они понимают это. Вот. Но э, хочу заметить, что удержание этого аэропорта будет иметь смысл только если две фланговых позиции мы удержим Авдеевку, поселок, uh -huh. и, и, и Пески. Без удержання цих двох флангових позицій, удержання самого аеропорту, то є самотвор воно... назвали дві важливі точки в географії Сходу нашої країни, на які треба звернути увагу. І ви ще сказали, що легенду можна створити будь-для чого. А наскільки відрізняється реальна ситуація у зоні АТО від того, що ми зараз знаємо? Наскільки видозмінюється все? Ну по суті, понімайте. Война идет не только в реальности, в действительности, она идет ну, в, информацион... в информационной сфере. Понимаете, тут эта картинка, которая ну, создается в средствах массовой информации, в том числе и в украинских, она не совсем отвечает ну, реальному положению вещей. В чем проблема? Ну, Ну вот смотрите, мы сейчас, э, э, войска украинские, так же, впрочем, как и э, незаконные вооруженные формирования, готовятся к ведению боевых действий в холодное время года, то есть в сезон дождей, осень, там идет зима, холода. Вот обе стороны ведут к этому подготовку. Вот этот нюанс отображается в наших средствах массовой информации так штрихом, понимаете, всех просто интересует: взяли аэропорт, не взяли. Вот что там по этому поводу сказали наши политические лидеры или Еще вещи. Вот. А вот такі э, интересуют які войска, війська, які знаходяться на лінії соприкосновения, в зоні АТО вот, э, не завжди как бы, попадают в фокус зрения. Второй То, вопрос... я так розумію, Війна це не тільки великі перемоги, але програм. Це кожен день. І те, що і Конечно, треба так... нашим Пане Костянтине, дякую, що сьогодні зранку до нас завітали. Вам Більш напевно за все хочеться побажати мирного неба. Ну і нехай нарешті буде спокій в нашій державі. Вам також.